И сегодня мы поговорим о том, как наше участие в Божьем деле имеет вечную ценность. Задумывались ли вы когда-нибудь, что означает наша поддержка для тех, кто несет Божье Слово? Возможно, это акт милосердия или помощь в трудное время. Но сегодня мы увидим, что это на самом деле гораздо больше. Тема сегодняшнего нашего разговора сердце к сердцу, наше участие в божьем деле. И основная мысль которую я, я хотел бы, чтобы мы чтобы каждый из нас сегодня почувствовал в своем сердце наша поддержка служения других это не просто материальная помощь, это глубокое духовное соучастие в Божьей работе это связь сердца с сердцем, имеющая вечную ценность. Поэтому давайте мы вместе погрузимся в эти замечательные и важные слова апостола Павла и постараемся открыть для себя, что именно наше сердце может, вернее, как именно наше сердце может приобщиться к великому Божьему делу. Давайте откроем Писание, послание к филиппийцам, 4 глава, и прочитаем отрывок с 15 стиха и до конца. Не знаю, получится у братьев вывести на экран, но вы можете прочитать эти вместе со мной в Библии, если что. Послание филиппийцам, 4 глава, с 15 стиха. «Впрочем, — пишет апостол Павел, — вы хорошо поступили, разделив со мной мои беды. Вы, филиппийцы, помните, как в начале моего служения по провозглашению радостной вести, когда я отправился из Македонии, ни одна церковь не оказала мне участия в деле даяния и принятия, кроме вас одних. Даже в Фессалонику вы неоднократно посылали мне помощь, когда я в ней нуждался. Я говорю это не для того, чтобы что-то получить от вас, но хочу, чтобы вы делали то, что будет служить к вашему же благу, вы прислали мне через эпофродита даже больше, чем мне необходимо. И у меня сейчас все есть. Это как ароматный запах, как жертва угодная и приятная Богу. Мой Бог восполнит все ваши нужды из своих славных богатств через Иисуса Христа. Пусть нашему Богу и Отцу будет слава во веки веков. Аминь. Приветствуйте всех святых в Иисусе Христе. Братья, которые находятся со мной, тоже передают вам приветы. Вас приветствуют все святые, особенно те, кто служит при дворе Кесаря. Благодать Господа Иисуса Христа да будет с вашим духом. Аминь. Сегодняшний отрывок мы рассмотрим в трех пунктах и сделаем для себя соответствующие выводы. Первое ⁇ это соучастие в служении. Второе ⁇ духовная ценность. И третье обетование обеспечения соучастие в служении духовная ценность и обетование и обеспечения и мы начинаем с вами с первого пункта соучастие в служении если вы обратите ваше внимание а это важно что как павел начинает павел начинает с такого выражения он пишет вы хорошо поступили разделив со мной беды Здесь Павел не просто говорит «Спасибо за вашу помощь». Он видит в их поддержке нечто большее. Он видит соучастие в его трудностях. Это говорит о том, что у Павла была очень глубокая связь с ними, духовная. Филиппийцы не остались в стороне, когда Павел проходил через испытания своего служения. Их сердца были открыты э к его нуждам. И они протянули ему руку помощи. И далее Павел подчеркивает уникальность их поддержки. Такими словами. Он говорит, ни одна церковь не оказала мне участия в деле даяния и принятия кроме вас одних. Это показывает особую близость и жертвенность филиппийцев. Они были теми, кто с самого начала понял важность поддержки тех, кто трудится на Божьей Ниве. Их участие было не просто разовым актом. Ведь Павел говорит им и напоминает в этом же отрывке, он говорит, даже в Фессалонику вы неоднократно посылали мне помощь, в которой я нуждался. Это говорит о постоянной заботе, это говорит о внимании к нуждам апостола Павла. И вот ключевой момент, который мы... Хотим сегодня особенно отметить, Павел воспринимает их помощь как личное участие в его служении радостной вести. Они не просто давали деньги или вещи, они вкладывали часть себя в то дело, которым горело сердце Павла. Их поддержка позволяла ему продолжать проповедовать, продолжать учить и укреплять другие церкви. Представьте себе команду строителей, группу там, людей, которые решили что-то построить или отремонтировать, и каждый член команды, каждый работник, он выполняет свою функцию в этом в этой в, этом, в этой работе. Кто-то кладет кирпичи, кто-то проводит ну, ремонт, ремонтирует проводку, кто-то замешивает раствор, кто-то привозит материалы. Вклад каждого человека необходим для того, чтобы ремонт или дом или строительство было завершено. Так и в Царстве Божьем не все призваны быть апостолами, не все призваны быть проповедниками, но каждый из нас может внести свой вклад в общее дело. Поддерживая тех, кто несет Божье Слово, мы становимся частью их служения. Мы разделяем их труд и мы разделяем их плоды. Филиппийцы, поддерживая Павла, словно отправляются вместе с ним в его миссионерские путешествия. Они участвовали в его проповедях, они участвовали в укреплении новообращенных. Их ресурсы становились частью распространения радостной вести. Это было не просто пожертвование из избытка. Это было осознанное участие в том, что Бог совершал через Павла. Мы уже говорили об этом раньше в нашей церкви, что наша церковь тоже принимает участие в том, чтобы поддерживать других служителей, людей, которые несут Евангелие, людей, которые трудятся на Неве Божьей, которые трудятся для Божьего Царства. Мы как церковь отделяем 10% наших пожертвований за год и передаем эту помощь тем, кто несет радостную весть. Это от нашего сердца к их сердцу. Тем самым мы тоже соучаствуем в их служении. Это показывает нам, что наша поддержка служения ⁇ это не просто пассивное действие, это активное включение в Божью работу. Когда мы помогаем тем, кто посвятил свою жизнь проповеди Евангелия, мы становимся соработниками в деле спасения душ. И наша поддержка, она имеет духовные последствия и простирается за, далеко за пределы материальной помощи. Второй пункт сегодняшней проповеди ⁇ как раз духовная ценность. Мы увидели, как Павел ценил участие филиппийцев в его служении. Но почему эта поддержка имела такую духовную значимость? И Павел здесь объясняет это следующими словами. Он пишет, «Вы прислали мне через Эпофродита даже больше, чем мне необходимо, и у меня сейчас есть все». Это как ароматный запах, как жертва, угодная и приятная Богу. Это 18 стих. Обратите ваше внимание на эти образы, яркие образы, которые использует Павел. Он говорит ароматный запах, он говорит, жертва угодная и приятная Богу. Павел сравнивает их материальную помощь с тем, что в Ветхом Завете было символом поклонения и посвящения Богу. Павел объясняет, что их даяние было не просто передачей средств, но это было духовным приношением. Это говорит о том, что наша поддержка... Поддержка служения имеет глубокое глубокое духовное измерение. Когда мы отдаем сердце с любовью, с жертвенностью, то это восходит Богу как приятное благоухание. Наша поддержка становится актом поклонения, потому что она выражает послушание Богу, наша любовь к Нему и нашу заботу в Его деле. Когда мы видим нужды тех, кто трудится ради Евангелия, и откликаемся на эти нужды, мы тем самым признаем важность их служения и наше единство с ними во Христе. Но, к сожалению, часто грех, омрачает наше понимание и практику этой духовной ценной поддержки. Гордость может нашептывать нам, я сам всего достиг, зачем мне поддерживать других? Они должны сами о себе заботиться. Она воздвигает стену между нами и нуждами служителей и церковью, заставляя нас думать, что мы не зависим от других, и другие не зависят от нас. Эгоизм, он крепко сжимает наши сердца, заставляя нас сосредоточиться исключительно на собственных нуждах и желаниях. Мы начинаем рассуждать, это мои деньги, мое время, зачем мне делиться, вдруг мне не хватит самому. Вы, возможно, помните историю из Евангелия о богатом юноше, который однажды подошел к Иисусу с искренним вопросом. Он обратился к Иисусу и сказал, учитель благий, что мне сделать, чтобы наследовать вечную жизнь. Это Марка 10 глава 17 стих. Иисус в этой истории напомнил ему заповеди которые юноша, как он утверждал, соблюдал еще с юности своей. Но Иисус, видя его сердце, предложил ему нечто большее. Иисус сказал, одного тебе не достает. Пойди, все, что имеешь, продай и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах. И приходи, последуй за мной, взяв свой крест. 21 стих Марка, 10 главы. Какова же была реакция юноши? Писание говорит, что он же опечалившись от, опечалившись от этих слов отошел, потому что имение у него было слишком большое. Этот богатый юноша хотел вечной жизни, но его привязанность к земным благам оказалась сильнее его желания следовать за Христом. Его любовь к имуществу помешала ему сделать шаг веры и щедрости, который открывал ему истинное сокровище. Печаль юноши показывает, какую тяжелую цену мы платим, когда наши сердца привязаны к материальному больше, чем к духовному. Его пример служит предостережением. Предостережением о том, как эгоизм – и любовь к богатству могут закрывать наши сердца от призыва божьего к щедрости и соучастию в его деле гордость эгоизм страх эти проявления греха мешают нам увидеть духовную ценность поддержки и участвовать в божьем деле от всего сердца они препятствуют тому что наша материальная помощь стала тем ароматным запахом который как раз и угоден для Бога. Мы можем преодолеть эти греховные наклонности не своими силами. Мы можем это преодолеть только благодаря тому, что Христос уже совершил победу над, над грехом. Через свою смерть, через свое воскресение, Он сокрушил силу греха и даровал нам Святого Духа. Святого Духа, который живет в нас и дает нам силу поступать по-другому, поступать по-новому. Именно благодаря жертве Христа на кресте мы сегодня имеем новое сердце. Сердце, способное к щедрости, сердце, способное как к состраданию. Когда мы смотрим на его безмерную любовь, отдавшего себя за нас, это обличает наш эгоизм и побуждает нас также делиться с другими верующими. Вера в его обеспечение изгоняет страх, вера учит нас доверять Богу во всем. А пребывая во Христе, мы учимся любить так, как любил Он, преодолевая равнодушие. Таким образом, наша поддержка служения становится духовным приношением, не через наши собственные усилия, а как отлик на ту благодать, которую мы получили во Христе. Это наш способ выразить благодарность Богу за Его любовь и наше единство с телом Христовым, движимые той же любовью, которой возлюбил нас Христос. Третье. Обетование обеспечения. Апостол Павел не только благодарит Филиппийцев за их щедрость, но и делится с ними великим обетованием, великим Божьим обета... обещанием. Он пишет в 19 стихе так «Мой Бог восполнит все ваши нужды из своих славных богатств через Иисуса Христа». И это не просто слова. Это не просто слова утешения. Это твердое обещание. И это обещание основано на характере нашего Бога. Он тот, кто владеет всем. Его богатство во Христе неисчерпаемое. Когда мы отвлекаемся на нужды других, участвуя в его деле, мы можем с уверенностью полагаться на его верность. И обеспечением наших собственных нужд. В книге пророка Исаии, 41 глава, 10 стихом, Бог, обращаясь к народу через пророка Исаию, говорит так: Не бойся, ведь я с тобой, не страшись, ведь я твой Бог. Я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя спасающей правой рукой моей это обетование Божьей поддержки и верности, оно всегда сильно звучало в испытаниях для народа Израиля. Оно остается истинным и сегодня. Наш Бог всегда верен своему слову. Он был вчера, он есть сегодня, и он будет завтра, он вечен. Тем более, мы можем быть уверены в Его верности через Иисуса Христа, в котором все эти обетования, как сказал апостол Павел, да и аминь. В контексте сегодняшней ситуации в Украине, где многие переживают трудные времена, это обетование о Божьей верности и поддержке звучит особенно актуально. Несмотря на все испытания, мы можем уповать на Бога, зная, что Он не оставит свой народ. Подобно тому, как филиппийцы поддерживали Павла в его нуждах, так и мы призваны поддерживать друг друга, веря, что Бог верен и восполнит наши нужды, согласно своему богатству во Христе Иисусе. Его рука не сократилась, и его любовь она неизменна. И в завершении... Апостол Павел завершает свое послание э, теплыми словами, словами приветствия. Он пишет, пусть нашему Богу и Отцу будет слава во веки, веков. Аминь. Приветствуйте всех святых в Иисусе Христе. Братья, которые находятся со мной, тоже передают вам приветы. Вас приветствуют все святые, особенно те, кто служат при дворе кесаря. Благодать Господа Иисуса Христа да будет с вами, с вашим Духом. Аминь. Эти приветствия, они напоминают нам о единстве церкви, о единстве Тела Христа. Несмотря на все расстояния, несмотря на различные обстоятельства, мы все соединены во Христе. И поддержка филиппийцев Павла была... Проявлением, проявлением этой связи. И сегодня также наша поддержка друг друга, будь то молитвенная или материальная, также укрепляет это единство. Мы во Христе одна семья, и забота о нуждах друг друга это ⁇ это естественное выражение нашей веры и любви. И апостол Павел за, завершает... Э, пожеланием благодати Господа нашего Иисуса Христа. Именно благодать является той силой, которая дает возможность, которая делает возможным наше служение, нашу щедрость и наше единство. Мы не можем ничего сделать по-настоящему ценного для Бога без Его благодати. Поэтому, друзья, пусть эти слова апостола Павла в конце послания вдохновляют нас, вдохновляют нас к большему, к более глубокому пониманию нашего участия в Божьей, в Божьем деле. Пусть наши сердца будут открыты к нуждам э, других, и пусть наша поддержка будет не просто формальностью, а выражением нашей любви к Богу, нашему единству со Христом. И давайте помнить обетование нашего верного Бога, который э, восполнит все наши нужды по своему богатству в славе Христом Иисусом.